Мої вітання усім глядачам в ефірі. Програма позиція. Сьогодні говоримо про роботу парламенту цього тижня. У нашій студії народний депутат України Борис Козер. Пане Борисе, я вас вітаю. Добрий день. Александр. передусім, реформи сказали цього тижня в парламенті, і навіть презентували план законодавчого забезпечення цих реформ. До вас от перше питання: чому саме зараз? Вже понад півроку пройшло від роботи парламенту, від роботи коаліції. І Лише зараз вирішили все ж таки зробити цей план реформ. Ну, откровенно говоря, мы о реформах говорим уже какой, какой год. И после того, как у нас прошли выборы, президент анонсировал новый этап реформ. Но я считаю, что сама реформа, сама реформа – это целая процедура, это целый процесс. Вот. И для того, чтобы сделать какую-то реформу, Необходимо подготовиться к ней, сделать правильный план, после этого принять закон, затем его имплементировать. То есть и процедура э, саму реформа занимает порядка года, может быть двух. Поэтому на сегодняшний день вот как раз готова та модель, по которой мы должны идти э, и делать реформы. Если принятия этого плана, на вашу думку, нарежьте, кожен украинец ведь что еще такие реформы, видит, их результат? Конечно, конечно, но это будет не скоро. Сразу говорю, это будет не скоро. Это будет в течение года, может быть, больше. В парламенте каждый э, комитет презентовал свои бачение э, реформ по галузях. Вы заступником главы комитета испытаний транспорта. Какими бачить приоритеты сам ваш комитет? Я являюсь специалистом в морской отрасли, поэтому могу официально заявить, что реформы в морской отрасли идут. И на сегодняшний день я считаю, что приоритетным направлением ⁇ это развитие нашей реки. Если реформа морской отрасли, она прошла, вы знаете, законом о морских портах Украины в 2012 году, в 2013 году он вступил в силу, прошел период имплементации, то сегодня, на сегодняшний день, мы занимаемся рекой. Что сделано? Уже подготовлен законопроект о внутренних водных путях. Uh, который uh, даст правила uh, функционирования хозяйствующих субъектов на реке. Uh, мы реку должны сделать модной, мы uh, реку должны сделать дешевой, понятной, uh, для того, чтобы перенести грузопотоки с наших дорог, железной дороги на реку. А расскажите вот, у водному речковому виде транспорта, что мы имеем на сегодня и что Украина хочет достигнуть? Приведу несколько цифр. 90-й год. Перевозка по реке Днепр составляла 90 миллионов тонн. На сегодняшний день всего лишь 6. Что произошло? У нас нечего возить? У нас нечем возить? Или у нас нет правил? Что возить? Да, у нас немножко уменьшилось. У нас э, сейчас нет транзита с Белоруссией. Но грузопотоки те же остались. Куда они делись? Они ушли на, на сушу, они ушли на наши дороги, которых уже нету благодаря этим грузам, и э, железную дорогу. Второй вопрос. Чем возить? До речи, да, еще а у нас, у нас нету флота. У нас есть компания Укричлот. У нас есть компания Небулон, Гермес. Компании зерновые, компании, которые сейчас начали развивать э, свой флот. Но у нас флота не хватает. Ну, понимаете, да, 6 миллионов и 90 миллионов, которые были в 90 году. Что необходимо? Будувать новый транспорт? Э, безусловно. Надо э, строить э, и этим м, занимаются наши суд, э, судостроительные заводы. И заказчики в виде э, таких вот трейдеров. Буниволон, Гермес, Укричслор. Э, поэтому, э, поэтому это, э, это очень важный, э, важный аспект. Его, э, э, вопрос строительства это стоит очень остро. Но для того, чтобы, ну это же процесс, опять-таки, это процесс, и для того, чтобы на сегодняшний день запустить реку, мной зарегистрирован законопроект об открытии внутренних водных путей, как вы знаете, что раньше, для того, чтобы иностранный судно под иностранным флагом зашло во внутренние водные пути Украины, необходимо было специальное разрешение центрального органа исполнительной власти. На сегодняшний день, после принятия этого закона, мы реку полностью открываем. То есть разрешение получать не надо будет. Таким образом, ми создадім... тобто закордонні транспортні компанії матимуть вільний Безусловно, доступ до да. і таким образом ми створюємо конкурентне? Це с... буде певний среду. поштовх також для будь да, да, буде імпульс для розвиття конкурентного розвиття судохоства по ріки. А якщо порівняти ви говорите про 90 тонн на, на, на початку 90-х років у 90. співвід... мільйонів тонн, у співвідношенні до інших видів транспорту, яке яке місце займало займав тоді річковий вид транспорту і сьогодні? доминирующее, доминирующее положение занимал речной транспорт. Я вам скажу, к слову, что во всем мире речной транспорт... Он э... не дешевше, чем ниже? Да, безусловно. Во-первых, он, а, он есть дешевле, а во-вторых, он более экологический. Если говорить про э, приоритетные направления саме, у речковом виде транспорта, вы говорите про вантажные перевезения, это и есть приоритетом? Мы говорим и э, за грузовые перевозки, и, конечно же, пассажирские. Но в чем проблема реки? О, на реке полностью уничтожена инфраструктура. Наряду с развитием реки мы должны развивать инфраструктуру. Что входит до инфраструктуры? Это терминалы, это пассажирские вокзалы, э, это техника, которая должна дно углублять, то есть которая обеспечивает безопасность на, на, на реке. Э, вот Если вот говорить про бюджет, это додатковые надходжения, или это экономия бюджетных средств, в частности, на перевезение? Это развитие экономики, а развитие экономики сопрягается с, с, рабочими местами, с налогами в бюджеты разных уровней. Певно, что э, выдатки на это необходимы, необходимы очень значительные. Чи рахували вы, сколько необходимо, хотя бы минимум, для запуска этой реформы? Чтобы, чтобы для запуска хоть этой реформы результаты. денег особо не, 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 надо. Здесь нужно просто установить правила. У бизнеса есть деньги, они просто боятся и вкладывать, потому что не понимают, во что они вкладывают. Они должны понимать, на каких, с каким, в каких условиях они будут функционировать. Вот как сейчас, например, с морем. После принятия закона о морских портах Украины инвестор понимает, как он будет жить оставшееся время, поэтому он сейчас активно предлагает капиталы для инвестирования в портовую отрасль. Тобто головне це створити правила, а вже е, гравці ринку, вони са, самі самі запустили ті процеси, які. Да, Якщо говорити про інші пріоритети е, транспортного комітету, що іще сьогодні розглядається? Ми говоримо о нашому автодорожному господарстві. ми говоримо о передачі облавтодоров на міста, щоб фінансування було вже. Тобто, Місна раді сама отвечала за свої дороги, щоб не перекладували на центральну власть. Мы говорим о развитии аэропортов, мы говорим об открытом небе, open sky. К слову сказать, после комитета, выездного комитета Верховной Рады по вопросам транспорта в город Львов был поднят вопрос о аэропорту Львов, и мы Львов открыли. И сегодня Львов станет нашим хабом, единственным в Украине, который, я думаю, что будет, благодаря этому будет очень развиваться. Вот, по примеру Львова ми будемо е э, йти по всім нашим э, другим аеропорту. Голова комітету Ярослав Добневич під час презентації плану реформ неодноразово згадував закон про залізничний транспорт. Що пропонується тут? Э, наша Укрзалізниця це, а, напевно, саме такий да, стратегічний, такий важливий елемент в нашій транспортній всій структурі. Е, э, основна ідея, основна ідея цього закону це корпоратизація Укрзалізниці. Слитро, разумеется, тут частковую приватизацию. Она будет приватизирована только в части подвижного состава. Но если мы говорим за полотно, если мы говорим за локомотивную стратегично. да, это стратегические вещи, которые будут корпоратизироваться и будут находиться в Собістя государства. Як ця корпоратизація на вашу думку яким буде наслідок для звичайного для кінцевого покупця? Це буде здешевшення квитків, це буде підвищення якості перевезення. Якщо ми говоримо за корпоратизацію, то є есть, есть два путі у госприяті. Перший путь це приватизація, и вторая – корпоратизація. Ціль одного і второго це пам'ятати зміна менеджменту на частний, понятний, прозрачний менеджмент. Uh, Котори зможуть uh, безусловно удешевити сібістоїмость продукції, і на на ваш вопрос, звісно ж, удешевить удішевіти uh, услугу. Безусловно, не можу не спитати вас за uh, інші важливі моменти. Uh, кадрові питання на цього тижня будуть дуже важливими. Uh, зокрема, мова йде про антимонопольний комітет та фонд uh, держмайна. Вже довгий час не можуть uh, ці структури знайти своїх керівників, uh, що відбувається, як довго триватиме цей процес. Эти два ведомства, это, я считаю, одни из ключевых ведомств для проведения реформ. Ну, давайте так. Первое. Фонд Дэшмайна. Фонд э, Дэш Майна, который на сегодняшний день, его основная задача будет провести прозрачную, честную, справедливую приватизацию. На должность главы рекомендуют Игоря Белоуса. Человека, который пришел из бизнеса, который прошел школу ДФС, Державной официальной службы, который окунулся в бюрократическую машину, который, на мой взгляд, является великолепным специалистом. И думаю, что благодаря его позиции мы сможем провести четкую, понятную, прозрачную приватизацию. Если мы говорим за антимонопольный комитет, то это тот, то ведомство, которое как раз и должно дать толчок для развития всей экономики. То есть, фактически, это то ведомство, которое должно создать конкурентные условия ведения хозяйственной деятельности. Вот. На эту должность предлагают Юрия Терентьева, человек, который является профессиональным юристом, человек, который работал в бизнесе и в системе cash and carry, и работал в одном из лидеров металлургии Арселор Митали человек, который понимает, что такое конкуренция. И я думаю, что его нахождение на этой должности тоже даст большой позитив. Единственная, самая основная задача, чтобы мы, антимонопольный комитет, из карательного органа превратили в орган, который даст импульс для развития нашей экономики. Среди большинства до этих кадровых вопросов больше-менее объединена позиция? Чи є різні думки? Не, знаєте, є різні мислі, але по цим кінатурам у нас чітко є розуміння. Я впевнені, що ці, ці кредитури будуть проголосовані. От ще одне питання стосовно коаліції. Прем'єр-міністр досить різко заявив, що, кому не подобається уряд, нехай виходить з більшості. Як ви ставитеся, зокрема, до цієї заяви і чи немає загроз розколу в коаліції? Скажу вам так, в нашій країні Есть несколько должностей, которым сложнее всех. Вот премьер-министр, это та должность, которому сейчас сложнее всех. Одному из, из тех людей, которому сложнее всех. И, конечно, он же человек, он же не машина. Его м, провоцируют, его э, м, дергают. Э, я думаю, что это заявление было м, на правах эмоций. А, вот, э, хотя позиция четкая. Не нравится, друзья мои, э, можете выходить. А, вот, э, поэтому... М, считаю, что такие заявления он, безусловно, может делать. Для тех, кто пытается его действительно пытается расшатать, это будет определенным посылом. А как, на вашу думку, могут вырешить такие наиболее суперечливые вопросы, как тарифоотворение и та имоверные факты коррупции в городе? Какая-то ну, остаточная крапка, и какой она должна быть, на вашу думку? Это касательно заявление Горденко. Да? Ну, узнать из создана комиссия, которая мы проголосовали за продолжение ее работы. Ну, думаю, давайте... Чи здатна вона довести це розслідування до логічної якоїсь крапки? Бо говорять, що ну, це такий вигляд якоїсь роботи, а насправді ніхто перевірок цих не робить. Ні, вони працюють. Другий питання, що сложно отримати інформацію. Береза, Борислав Береза, Береза жалуется, что очень тяжело получить информацию. Но мы живем в такой бюрократии, что, наверное, ему действительно это тяжело сделать. Но мы продлили ему две недели. Я думаю, что через две недели мы получим четкие, понятные ответы, э, а может быть, наоборот, вопросы кому-либо из нашего правительства. По тарифам ситуация как-то моя? А Разъясните, на, на вашу думку она и так и разъяснила? А, по тарифам ситуация очень простая. Если мы говорим за коммунальный тариф, правильно, то мы должны поменять философию мышления. Мы всю жизнь платили стоимость за наши коммунальные услуги не по счетчику, то есть не по ценнику, а по счетчику. Мы, помните как раньше, когда мы еще были, нам было по 10 лет, по 15, мы жили в Советском Союзе, и мы не следили за отключением воды, например, с помыли руки. Да? Или когда выходили из комнаты, мы, мы не включали свет. Ну, uh, до сегодня настало умовы, когда... Пришло, пришло будем... время, когда нам необходимо платить э, столько за услугу, сколько она стоит. И это нормальная европейская норма. Мы стремимся в Европу. Э, другой вопрос, вы скажете, а как же платить, если... Э, Обыкновенный Украинец платит больше 50% за э, коммунальную услугу. Уже коротко, как платить, и маємо завершить. Да, как, как, как платить? А все очень просто. Э, все очень просто. В Германии составная часть э, платежей за, за коммунальные услуги составляет 77%. В Греции 28%. Почему разница? Потому что экономика Германии гораздо сильнее, и устойчивее, чем в Греции. У нас 50, ну понятно, у нас сейчас такая ситуация. Поэтому я считаю, что э, э, повышение тарифов абсолютно э, правильное. Можеть, є люди, которым бізусловно не вистачає оплачувати дійсно, оплачують комунальні услуги, ну для твоєї субвенції. Я вам дуже дякую за цю розмову. Бажаємо вам результативної роботи протягом цього тижня і будемо чекати вас у нашій студії. Да. До свидання я дичем. Нагадую, що гостем студії був народний депутат України Борис Козир. Залишайтеся на парламентському і далі.